камень на крючке, два веселых скомороха, как горошинки в стручке. Скоморох, скоморох, научи урить горох, выйди с дудкой за порог и народу от души спой частушку и спляши. Каждый гудочник улыбчив, каждый дудочник и шут, и потешных дел зачинщик, и веселый баламут. А мой старший брат любит виноград, а мой младший брат даже каши рад. Если вдруг кому-то плохо и тепла не достает, позовите скомороха, он нас пляшет и споет. Скоморох, скоморох, научи варить дорог. Сварим мы дорожку зеленого горошка. Вот над речкой повисли, зацепились два кольца, и совсем не коромысло, просто масленица. Бой пляши с душой, руки на бочок, а вот Ванька меньше, просто дурачок. Дорогие жители, собственных детей, родители, прежде всего, как водится, давайте с вами знакомиться. Мы скоморохи, лица и деи, пляшем как можем, поем как умеем. Обещания даем до скончания века, веселить и радовать человека. Сегодня мы вам такое покажем, на всю жизнь разуважим. Не ради денег, не ради славы, а ради смеха, шуток и забавы. Масленица бывает один раз в год, счастлив тот, кто к нам придет. Гости славные, люди дивные, поверните сюда лицо. Начинаем сейчас спортивные состязания удальцов. Парни сильные состязаются, мужики в соку, будь здоров! В центр площади вызываются самобытные пильщики дров. Приглашаем сюда четверых человек, желающих посостязаться. Выходи сюда, не робей, мужики, состязайся. Не стесняйся, я тебя не знаю. Давай знакомиться, пильщик главный. Теперь тебя будем называть главный пильщик Североежска. Как тебя зовут? Игорь его зовут. Вот. А Игорю подарок подарим? Вот. Это жене на 8 марта подаришь, а это самый пиш. Молодец, спасибо большое. Богатыри на земле нашей. Не оскудела в сердцах молодецкая удаль. Сойдемся, друзья и братья, восхвалим песни силу нашу, силу гордую, богатырскую. Скоморох, скажи мне, ты умеешь гирю поднимать? Чуть-чуть умею. Только чуть-чуть? Да. А есть у нас желающие гирю поднять? Посостязаться с нашим скоморохом? Нет, гири легкие. Выходите сюда, антистись. Богатырей у нас в Северонежске. Ну, тогда будешь состязаться ты со скоморохом. Вот с этим. И поехали, поднимаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Двадцать восемь, 29,
30! 30! Еще? Он говорит еще! 31! 32! 33! 34! 35! Молодец! Какой! Аплодисменты! Ну что, есть еще у нас желающие? Кто хочет побить 35? Ну тогда, Скоморох, покажи ты нам, что умеешь, на что ты способен. Это надо раз, жить красиво. Два. Это три. Надо нам четыре. Достойно. Пять. Богатырская наша. Не грозное небо хмурится, не сверкает пики. Хватит, Скоморох, уже победил. И семь. И Муромца. И восемь. И девять. Сорок. Вот молодцы, Гус. У нас Скоморох-то какой. Ой-ой-ой, удалой. А подарки за гири получай. Это тебе. А это Скоморох уж. Как ни сунь, ни глянь, а все равно победил, выиграл. О, тяжелая. Плясуной, вы не заснули? Выходи, переходули. И пред всеми от души на хкулях попляши. Желающие есть у нас потанцевать? Да. Приглашаем троих человек сюда. Прямо на сцене перед всеми. Самой не по себе. Власть нет, не должен. Белая не делится. Говорит, что любит, только мне не верится. Власть нет, не должен. Белая не делится. Говорит, что любит, только мне не верится. Ой, через эту землю. Так, ну давайте нам включайте погромче музыку. Белая не делится, говорит, что любит, только мне не верится. Мой снег снежок. Белая не делится, говорит, что любит, только мне не верится. Так, вот кто у нас не упадет ни разу, тот точно победит. Ой, снег, снежок. Ой, чудо стало. Ой, снег, снежок. Ой, снег, снежок. Так, Скоморох пошел. Так, ну а тогда призы получай. Вот я же думаю, как тебя зовут? Кирилл у нас победил, Кирюша, приз. Ни разу не упал, молодец. Ну а тебе вот такой подарок. Ложечники, кто хочет посоревноваться на музыкальном инструменте под названием ложки? Скоморох, покажи, как ты умеешь бренчать ложками. А так... Вот. Есть желающие? Ну, ребятки, выходите. Так, берем по две ложечки. Так, кто у нас первый будет принчать на ложках? Ну, давай начнем с мальчишек. Давай. Так, пока ты.
скомороха. Как это скоморох не умеет у нас? Молодцы какие! Сейчас вам подарочки всем подарят. Соревнования, это нечестно. Вот бревно, а вот мешки. Выходите, мужики. Кто кого мешком собьет, тот подарок заберет. Так, а теперь у нас конкурс «Бой мешками». Есть желающие? 5 человек. Так, вот один у нас желающий есть. Есть еще? Стоя. Вон мешки вам подадут, «Бой мешками». Кто кого собьет? Одной рукой. А вы как вам удобно? Хорошо? Он только одной рукой. Так, мешок на руку нельзя, наверное, матывать. Конечно, нет. Мы ж по-честному, мы ж с детьми. А вы берете, как вам удобно, и садитесь, даете, как вам удобно. Хорошо? Вот сюда, на лавочку рядышка. Сбить? Да? А ты их? Так, вы вставайте сюда. Четвером будете против одного состязаться. Вас будет команда. Так, раз, два, три, поехали. А тебе будет удобнее, если... Это он специально проиграл. Так, мальчишки, пошли второй, ты еще стоишь. Лучше сидя, сидя удобнее будет. Только не так сидя, а так. Еще не знаю.
затоварить, не затоварено. Барыня, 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 сударыня. Танцуем. Барыню. Деревня, деревня, четыре двора. Четыре двора из ворот ворота. Четыре двора из ворот ворота. На пятый двор живет миленький мой. Далеко живет, часто вести подает. А я молода, всегда горила была. А теперь, цыганочка, пляска от души. Выходи, смугляночка, под баян пляши. Выходим сюда на край сцены, это что-то мы где-то там. Скоморохи, давайте им потанцуем. Цыганочку танцуем. Еще шире! Ай, пью домой, не забыла уехать.
Россия, наверное, не торопится никто. Ой, снег, снег. Еще шире расходимся, чтоб метло никому не досталось. Ой, снег, снежок, белая летелица, говорит, что любит, только мне не верится. Так, итак, на дальность, кто дальше кинет метло? Слышу, мне самой не по себе. И ты первый кидаешь. Отсюда вот, сюда подходишь, к краю сцены. Вот отсюда, и с этой точки кидаешь туда. Итак, первый пошел. Так, запомни, где твоя лежит. Пошел второй. Через эту забывание, через белую. Ближе. Так. Ой, снег, снежок. Ух ты! Так, и еще один. Молодцы! Призы, пожалуйста, победителя. Куда за приз? Вот этому молодому человеку приз. И другу передать, пожалуйста, с масленицей. Прошла масленица, прошла. Ты нас масленица. Ты нами побаловала, на большой пост посадила. Прощай, масленица. Уходила наша масленица. Масленица, добрая красавица, до будущего года, до сырной недели. Прощай, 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 масленица, прощай, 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 прощай. За столы теперь садитесь и блинами угоститесь. Вот и праздничку конец.